дачном участке творится беспредел. На мелочевку в 5 утра меня послал какой-то хрен. И этот хрен по боксу ходит и пасет мужиков. Он вдруг себе вообразил, что этой ночью он бог. Но мужикам по барабану философия эта. Для них что мастер, что начальник ЦТР, что директор. На все приказы отвечают хладнокровным игнором. И после нескольких попыток он уходит с позором. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. Сегодня ночью предстоит нам очень сложная смена. Должны успеть мы обсудить для всех глобальные темы. У кого больше было тёлок, кто искусней в постели, и у кого была случайная связь на той неделе. О политике, конечно, нужно нам поговорить. Какая в мире обстановка и как дальше нам жить? От жарких споров таких наша бытовка пылает. Но бабы все-таки важнее, это каждый сварщик знает. И опять актуальны давно знакомые байки о том, как бывший гинеколог теперь чалится на сварке. Как застукали в душе каких-то сраных пидорасов. Нам не надо славы этой, лучше всем подохнуть разом. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. Мы дышим всякой фигней, но у нас фильтры вместо легких. Превращается держак, смычок в руках наших ловких. Мы словно после извержения вулкана в ожогах. Во время битвы с металлом лучше нас просто не трогать. Наши глаза как две фары, мы светим ночью себе сами. После нескольких зайцев, пойманных нашими глазами. Но начальство так заботится о нашем здоровье. Нам выделяет молоко, это просроченное пойло. Так что мы не волнуемся, проживем еще лет 200. Нам не нужно прогибаться из-за вынужденной лести. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. Работу что по душе, находим мы себе сами. Рубиться в покер и козла мы можем целыми часами. Ну а нарды так уж водится, понятие святое. Никогда не пропускаем мы занятие такое. А культура питья у нас особенно заметна. Пиво так, на разогрев, а догоняемся конкретно. Водка быстро исчезает, водка это фаворит. Но если водки нет, то вход идет технический спирт. Его мы бережно разводим, получается как в баре. Экзотический коктейль, и сразу сварщики в ударе. Героизм попер наружу, драка будет стопудово. Пару рож мы разобьем и будем квасить водку снова. Кто-то после очень лишних граммов, принятых на грудь, решил улечься на скамейку и немного отдохнуть. Ведь после выпитого спирта очень-очень крепко спится. И во сне приходят к нам в бикини наши крановщицы. Уничтожено спиртное, вся бытовка наша спит. Кто-то газы выпускает, кто-то стонет и храпит. Короче, весело живется нам на сварочном участке. Это жесткая правда, а не сопливые сказки. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. Сварщики, настоящие мужчины, не испортят никогда их седина и морщины. Сварщики, повелители металла, и занятию не видно ни конца, ни начала. О, сварщики.